Может быть, все сложилось бы иначе, если бы муж ту ночь не свалился пьяный за бычье. Если бы он увел ее домой с той соседской вечеринки. Если бы проявил хотя бы тень мужского интереса. Если бы, в конце концов, не храпел сейчас так противно, с отвратительными переливами, как будто нарочно дразнил. Сергей спал безмятежно, ему было все равно. И именно это бесило сильнее всего. Вечером они были в гостях у соседки. Шумно, весело, с вином и смехом. Среди гостей оказался и сын соседей, Глеб. Молодой парень давно нравился Юле, и, похоже, чувства были взаимными. Но все время что-то мешало. То он был занят, то она находила повод отступить. Юле было 37. Она понимала, старше Глеба на добрый десяток с лишним лет. Он же всего 20 лет, свободный, неженатый, с горячим сердцем. И все же между ними тянулась тонкая нить, которая обещала разорваться страстью. Сегодня вечер складывался особенно. Сергей быстро захмелел и ушел спать, а праздник только начинался. Музыка, танцы, смех. И Юля позволила себе чуть больше, чем положено приличной замужней женщине. Она танцевала с Глебом, а потом все зашло еще дальше, они поцеловались. Но в последний миг Юля остановилась и вернулась домой к спящему мужу. Вернулась только за тем, чтобы убедиться, Сергей действительно спит, и у нее есть шанс снова выскользнуть Глебу. Женская интуиция подсказывала ей, все равно когда-нибудь это случится. Наверное, могло бы произойти и раньше, если бы не ее страх. Муж, условности, вечный ужас быть пойманной. А если Сергей узнает? Если вдруг все станет явным? Юля точно знала, если муж когда-нибудь узнает, он не простит. Никогда. И тогда что будет? Как жить одной? Видит Бог. Она сопротивлялась, старалась не поддаться искушению. Но теперь это уже было сильнее ее. Ее тянуло вниз, этажом ниже, туда, где ждал Глеб. Он обязательно ждал, даже если гости давно разошлись, даже если его родители уже легли спать. Она представляла, как он сидит на кухне, уткнувшись в экран телефона, и пишет ей. Прямо сейчас. Пишет, потому что иначе просто не может, ведь полчаса назад они целовались. На полке мигнул экран телефона. Бесшумное сообщение. Юля заранее отключила звук, хотя зачем? Сергей в таком состоянии все равно ничего бы не услышал. Его не разбудишь ничем. Это она знала точно. Взглянув на мужа, храпящего с отвратительными переливами, Юля почувствовала, как ее обдало жаром. С той самой минуты, как они расстались с Глебом, она не находила себе места. Она снова посмотрела на Сергея, жалкое подобие мужчины, растянувшееся на диване, и решилась. Пальцы сами набрали короткий ответ. «Я жду тебя. Приходи». Он спит крепко. Прошло всего несколько минут. И вот Глеб уже стоял у ее двери. Они смотрели друг на друга, молча. Юля с замиранием сердца, он с нетерпением. Он не стал медлить, шагнул ближе, обнял ее и тихо поцеловал. Темнота квартиры поглотила их обоих. А храп мужа из соседней комнаты звучал как предупреждение не быть застигнутыми врасплох.